Дребезжит, как 41-й москвич на кочках. Всем привет! Снова у меня в гараже ХС-90, у которой что-то дребезжит в торпеде. Звук явно пластмассовый и откуда-то лезет с увеличением скорости. Вот можно попробовать локализовать его. Такое впечатление, что это где-то за приборкой или сама приборка. Но ездить очень противно. На каждой кочке все эти вибрации отзываются звуками деталей интерьера. И вроде машина не дешевая, а дребезжит как восьмерка с низкой панелью. Даже не с низкой, с высокой. Низкие-то не дребезжали в свое время. Давайте посмотрим, что там, где там может быть. Вот после простукивания я слышу, что нижняя полочка какие-то звуки издает. Казалось, как будто бы при езде звук шел сверху. Где-то тут. То ли воздуховод там внутри, то ли приборка. Да, скорее всего, это приборка. Ну что ж, попробуем подразобрать немножко и поискать, что там может хрустеть. Блок предохранителя, что ли, открутился? Да не, вроде закреплен. Давайте низ открутим теперь вот тут. Выкручиваем торксики. Вообще пластик довольно-таки гулкий. Конечно, надо бы его весь прошумоизолировать. Но вряд ли кто будет это делать. Автомобиль-то не того класса, чтобы с ним заниматься. Тут все должно быть с завода сделано. По крайней мере, так считают владельцы. Сейчас отщелкнем. Вот и вся ее шумоизоляция. Я так понял. Да, эту вещь надо бы чем-нибудь проклеить. Ну что тут еще снизу есть? Второй блок предохранителей. Вроде все закреплено. Что там у меня за торпеда есть? Да ничего такого болтающегося. Плафон. Эта штука пластиковая. Она не может перебежать. Не, надо вверх перебираться. Все-таки, наверное, там. Знаменитые рулевые карданчики, которые вверху и внизу. Звуков нет от них. Торпеду надо бы ковырнуть. Приборку, в смысле. Сейчас ковырнем. Для начала нужно вот эту снять. Один, второй. Приборка. Ты что ли дребезжишь? А, ну все понятно. Похоже, она просто раскрутилась. Че, ее там на торксиках тоже держит? Фига себе ходит. Вот это звуки! Даже в Volvo XC90 может раскрутиться приборка. Ну что ж, попробуем сейчас ее открутить
Вот те два нижних, один и второй. И подклеить там моделинчик во все места соприкосновения пластиковых деталей друг с другом. Это уменьшит уровень всяких дурацких шумов. Поехали. Приборка держится на 4 саморезах. Вот 2 из них я выкрутил уже, а 2 верхних, которые здесь и здесь, вот они-то и ослабли. Это и была причина. То есть, чтобы нам их аккуратно выкрутить, надо 2 руками их придерживать, иначе просто они могут упасть. Места мало. Выкручивать очень неудобно. Устанавливать их потом, наверное, вот, или магнитом, или чем-то. Или музыкальными пальцами туда пролазить и закручивать их. Надеюсь, там ничего не сломалось. Типа кронштейнов для закладной резьбы. А вот к этому очень неудобно подлазить. Как бы не уронить там. Вместе с приборкой мне пойдет. Вот, красавец, не потерялся. Изымаем приборку, перекидываем ее наверх. Розетки лучше не отстыковывать никакие. И вот что мы там видим. Это вот закладные резьбы, на которых крепится приборка. С одной стороны, он один, и вверху второй. И они целы. Это хорошо. Да, вот она. Хорошо, что не отломились вот эти ушки. Теперь для полного счастья, чтобы ничего не хрустело, не дребезжало. Ну, тут еще можно проверить, конечно. Воздуховод, в принципе, прочный. Нигде не касается ничего. Все закреплено. Звуки это были от этой приборки. Теперь вот эти ушки на приборке надо проклеить моделину, чтобы она даже не соприкасалась друг с другом, чтобы пластик с пластиком не соприкасался, не издавал никаких звуков. Он замечательный прокладочный материал, который устраняет все скрипы пластика. Замены ему практически нет. Нарезаем его на кусочки, отслаиваем фольгу, защищающий клеящий слой, и прифигачиваем вот сюда вот. Так вот. Он прекрасно липнет на пластик, лишь бы не на маслянистую поверхность. И создает тот эффект, который нам так нужен. Даже если вся эта вещь разболтается со временем, моделин все равно не будет давать ей скрипеть. Вот таким образом. Будем ставить обратно. Во, она даже не прикрученная, уже не дребезжит никуда и не скрипит. Правда, тут один товарищ болгарка на улице пилит, не слышно. Но уж поверьте, осталось только прикрутить. А дальше посмотрим, что с этой рамкой сделать. Может, ее тоже как-нибудь изолировать. Ну ладно, где там саморезы? И знаете, я даже исхитрился попасть в правый верхний саморез. Без магнитов, без всяких. Почти его закрутил. Да. Вот левый это потруднее будет. Ну нет ничего невозможного. Приборка у нас уже закреплена. И аналогично проклеиваем места контакта саморезов на козырьке. Приклеиваем кусочки еще по краям рамки, чтобы ничего нигде не хрустело. Вот так вот у нас обработаны места саморезов. Ну и заряжаем все обратно.
таким образом. Все, звуков никаких нигде нет. Даже в непритянутом состоянии. Все утрамбовалось у нас тут. Собралось, колонка встала на место. Сейчас закрутим два верхних. Где они там? И все будет нормально. Ну все, звук пропал дребезжащий. И вряд ли что-то тут теперь задребезжит в ближайшее время. Остается аналогичную операцию проделать с нижней полочкой. И можно завязывать. Где там наш моделин? Резали кусочки опять. Тут проклеиваем еще и защелки пластиковые. Вот эти вот это, ну и места саморезов. Все, где соприкасается пластик с пластиком, и издает всякие мерзкие дребезжания. Вот, обработали места контактов. Нижней полочки, конечно, желательно еще лист вибры наклеить, но у меня ее сейчас нет. Да мне и не ставилась такая задача. Ну вот, все и собралось в первозданный вид. Ничего больше не дребезжит. Вот такие они, современные Вольвы, скрипучие. Ну а сейчас посмотрим на настоящую Вольву, которая не может скрипеть. А вот такими Вольвы были раньше. 95-й год. Она не может хрустеть, все беззвучно. Вот такие машинки были под маркой Вольво раньше. Все мягкое, эластичное. Надо было такое сказать, да? Не то, что нынешнее. То был 95-й год. И сравните теперь с 2011. Пустая, как барабан, скрипучая. Короче, всем пока. Ну во, в этом месте отшелестело. Но в этой машине еще много есть мест, куда моделит приклеить.